Один, два, три, четыре, пять. Многим людям кажется, что изучение основ математики в школе сегодня можно свести к минимуму. Зачем изучать столь сложную науку, когда существуют калькуляторы с разнообразными функциями? Однако еще сам Ломоносов говорил про то, что математика может привести в порядок любой ум. Кроме того, она развивает мышление вашего ребенка, аналитические способности, логику, тренирует детскую память и внимательность. Многолетний опыт педагогов-практиков показывает, что наибольшие трудности испытывают не те дети, которые в дальнейшем приходят в школу с каким-то недостаточным объемом знаний. А те дети, которые не могут примерить на себя другую социальную роль, роль ученика с такими нужными знаниями, умениями, как умение слышать, слушать, как умение работать в коллективе, самостоятельно. Имеется много причин для того, чтобы изучать математику. И важнейшая из них та, что математика ⁇ это единственный школьный предмет, на котором можно научиться думать. Вся работа на математических занятиях строится на основе деятельностного метода. Учитель не дает готовые знания детям. Он строит урок и подготавливает детей так, чтобы они сами сделали для себя новое математическое открытие. Он должен научить детей правильно строить предложения, аргументировать, научиться не только считать, но и слушать учителя, слышать. Уроки математики, во-первых, формируют и развивают мышление ребенка, позволяют увидеть, как одни явления в мире связаны с другими. Во-вторых, данная наука способствует формированию творческого потенциала вашего ребенка. В общем, эта древняя дисциплина не только увлекательный и интересный предмет, но еще и очень полезный и верный помощник детям в их развитии.